Я це обожнюю. А ты не хочешь повернутися до Герды? Я не знаю, кто она такая. Все равно это значит беспокоиться не надо, если кто-то тебя заступиться попросил. Все равно это значит. Хавардак, а не порядок, потому что на порядок надо тратить много сил. Все равно это значит, что в крови гуляют леденки. Если с кем-то беда, не справляйся с кем и где. Это значит, что смешно и даже дико помогать кому-то где-то, кто окажется в беде. Это значит никаких сестер и братьев. Это значит живи, не заботясь, не любя. Все равно это значит на других себя не тратить, а любить и даже очень исключительно себя. Каю, Олю.